Чувак! Говори. Никто не смеет мне приказывать. Приветствую вас, повелитель. Келтузад предупредил, что вы придете за нами. Келтузад? Как он вообще мог знать? Будьте осторожны. Если горожане увидят ваших прислужников, они позовут стражу, и тогда вам не избежать боя. Ну что еще? Ледяная скорбь жаждет крови. Так-то лучше. Наконец-то. Наконец-то. Ледяная скорбь жаждет... Склоняюсь перед твоей волей. Ну что еще? Так-то лучше. Наконец-то. Так-то лучше. Загляните на кладбище. Те, кто похоронен там, будут служить вам верой и правдой. Будь осторожнее. Ледяная скорбь жаждет крови. Мертвые восстали! Стража! Не надейся на быструю смерть. Наконец-то. Так-то лучше. Ты увидишь все! Никто не смеет мне приказывать. Ледяная скорбь жаждет крови. Наконец-то. Наконец-то. Я живу, чтобы служить тебе, владыка. Наконец-то. А твои страдания... Как ты мог убить собственного отца? Ледяная скорбь жаждет крови. Говори. За короля Лича. Ты узнаешь, что такое боль. Так-то лучше. Наконец-то. Будь осторожен. Ледяная скорбь жаждет крови. Ледяная скорбь. Трусливое создание. Наконец-то.
А, наконец-то. Так-то лучше. Наконец-то. Никто не смеет мне приказывать. Говори. Что еще? Ну что еще? Ты увидишь все. Говори. Ледяная скорбь жаждет крови. Так-то лучше. Нежить, бейте тревогу! Наконец-то. Ледяная скорбь жаждет крови. Склоняюсь перед твоей волей. А, наконец-то. Наконец-то. Так-то лучше. Наконец-то. Трусливое создание. А, наконец-то. Так-то лучше. Ты узнаешь, что такое боль. Не надейся на быструю смерть. Ледяная скорбь жаждет крови. Ах ты, ублюдок! Наконец-то. Ледяная скорбь. А, наконец-то. Ледяная скорбь жаждет крови. Так-то лучше. Жизнь замерзула. А, наконец-то. Ах!
Ледяная скорбь жаждет крови. Так-то лучше. Наконец-то. Так-то лучше. Жизнь занерзула. Ледяная скорбь жаждет крови. В твоих страданиях сложат легенды. Наконец-то. Я живу, чтобы служить тебе, владыка. Наконец-то. Наконец-то. Мне повезло. Здесь есть несколько свежих могил. Именем короля Лича. Восстань! Никто не смеет мне приказывать. Будь осторожнее. Так-то лучше. А, наконец-то. За короля Лича. Наконец-то. Помолись перед смертью. Разбойники, спасайся, кто может. Ледяная скорбь жаждет крови. Ждут приказов. Так-то лучше. А, наконец-то. Проклятые ждут приказов. А, наконец-то. Трусливое создание. Так-то лучше. Ты узнаешь, что такое боль. Ледяная скорбь. За короля Лича. Ледяная скорбь жаждет крови. Склоняюсь перед твоей волей. Наконец-то. Так-то лучше. А, наконец-то. Склоняюсь перед твоей волей. Наконец-то. Ледяная скорбь жаждет крови. Наконец-то. А, наконец-то. Ледяная скорбь жаждет крови. Проклятые ждут приказов. Так-то лучше. А, наконец-то. Ледяная скорбь жаждет крови. Наконец-то. Так-то лучше. Жизнь занерзула. Не надейся на быструю смерть. Так-то лучше. О твоих страданиях сложат легенды. Наконец-то. А, наконец-то. Жизнь занерзула. На помощь! Ледяная скорбь жаждет крови. Милорд, пощади! Склоняюсь перед твоей волей. Наконец-то. Ледяная скорбь жаждет крови. Перебьем их! Так-то лучше. Ледяная скорбь жаждет крови.
Склоняйся перед своей волей. Так-то лучше. Наконец-то. Милорд, пощадите. Жизнь за Нерзула. Ты узнаешь, что такое боль. Так-то лучше. А, наконец-то. Говори. Будь осторожнее. Склоняюсь перед твоей волей. Ну что еще? Ледяная скорбь жаждет крови. Так-то лучше. Прекрасная работа, рыцарь смерти. Культ проклятых почти возрожден. Лордерон лежит в руинах. Не понимаю, зачем нам теперь эти фанатики? Поверь, они еще пригодятся тебе. Для чего? Ты отправишься в Андорал и найдешь останки их бывшего повелителя, некроманта по имени Кел'Тузад. С помощью этой машины мы перевезем останки нашего господина. А не проще будет оживить его сразу, на месте? Прошу меня простить, повелитель, но существо, обладающее силой Кел'Тузада, можно воскресить лишь в точке сосредоточения магической энергии. В этих землях таких мест нет. Ладно, я понял. В путь! Наконец-то. Ледяная скорбь жаждет крови. Ледяная скорбь. О твоих страданиях сложат легенды. Трусливое создание. Наконец-то. Артас, прекрати это безумие, пока еще не поздно. С дороги, брат. Я пришел за кучей старых костей и не хочу, чтобы мне мешали. За короля Лича! Ледяная скорбь! О твоих страданиях сложат легенды. Так-то лучше. Не надейся на быструю смерть. Наконец-то. Наконец-то. Ты узнаешь, что такое боль. Ледяная скорбь. Поверить не могу, что когда-то мы называли тебя братом. А я ведь знал, что избалованному принцу не место в наших рядах. Ты осквернил само имя Ордена Серебряной Длани. Так-то лучше.
Ледяная скорбь жаждет крови. Наконец-то. Трусливое создание. О твоих страданиях сложат легенды. Ты узнаешь, что такое боль. Не надейся на быструю смерть. За короля Лича. Ледяная скорбь. Ты узнаешь, что такое боль. А, наконец-то. Ледяная скорбь. О твоих страданиях сложат легенды. А, наконец-то. Так-то лучше. Следуй за мной, некромант. Силы, которым ты когда-то служил, вновь призывают тебя. Я же говорил, что моя смерть ничего не изменит. Что за... Кто это? Это я, Кел'Тузад. Я не ошибся в тебе, принц Артес. Тебя только за смертью посылать, принц. Останки почти разложились. Мы не довезем их до Кель'Таласа. До Кель'Таласа? Да. Только сила солнечного колодца высших эльфов может вернуть Кел'Тузада к жизни. Что я должен сделать? У паладинов есть особая урна. В ней мы можем довести останки некроманта до места назначения. Добудь ее. Как пожелаешь. Пока рудник не проклят, послушники не смогут добывать из него золото. Жизнь за Нерзула. Чего? Никто не смеет мне приказывать. Никто не смеет мне приказывать. Ледяная скорбь жаждет крови. Я жажду служить. Склоняюсь перед твоей волей. Да, повелитель. Я жажду служить. Да свершится предначертанное. Где брат? Землю вокруг зданий нежити поражает чума. Новые здания можно призывать только на зачумленной земле. Все, кроме некрополя.
склоняюсь перед твоей волей. Призыв завершен. На зачумленной земле нежить регенерирует быстрее. Твоя воля исполнится. Исполню с радостью. Твоя воля исполнится. Завершен. Исполню с радостью. Чего желает мой повелитель? Нужно построить зиккурат. Жизнь за Нерзула. Да, повелитель. Призыв завершен. Кладбище обеспечивает армию нежити свежими трупами. Призыв завершен. Призыв завершен. Призыв завершен. Чего желает мой повелитель? Да свершится предначертанное. Призыв завершен. Вурдалаки добывают древесину для армии нежити. Склоняюсь перед твоей волей. Твоя воля исполнится. Призыв завершен. Я жажду служить. Призыв завершен. Улучшение. Где прольется моя кровь?
Исследование завершено. Жизнь за Нерзула. Улучшение завершено. Я жажду служить. Исполню с радостью. Исследование завершено. Да свершится предначертанное. Призыв завершен. Говори. Будь осторожнее. Призыв завершен. Склоняюсь перед твоей волей. Чего желает мой повелитель? Где прольется моя кровь? Да, повелитель. Исполню с радостью. Да свершится предначертанное. Твоя воля исполнится. Да, повелитель. Да свершится предначертанное. Да, повелитель. Исполню с радостью. Призыв завершен. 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 Призыв завершен.
что еще? Улучшение завершено. Ну что еще? Наконец-то. Трусливое создание. Улучшение завершено. Улучшение завершено. Не надейся на быструю смерть. Наконец-то. Так-то лучше. На нашу базу напали. Наконец-то. Склоняюсь перед твоей волей. Твоя воля исполнится. Будь осторожнее. Ледяная скорбь жаждет крови. Наконец-то. Ледяная скорбь жаждет крови. Наши войска атакованы! За короля Лича! Наконец-то! Так-то лучше. Ледяная скорбь жаждет крови. Говори! Так-то лучше. Наконец-то. Наконец-то. Никто не смеет мне приказывать. Наконец-то. Ледяная скорбь жаждет крови. О твоих страданиях сложат легенды. Не надейся на быструю смерть. Никто не смеет мне приказывать. На помощь! Наконец-то! Нежить вернулась! Так-то лучше. Ледяная скорбь жаждет крови. Так-то лучше. Наконец-то! На помощь! Нежить вернулась! Наконец-то! Так-то лучше. Наконец-то! Мне нужны свежие души. Ледяная скорбь жаждет крови. Я устал ждать. Так-то лучше. Наконец-то. Ледяная скорбь жаждет крови. Так-то лучше. Ледяная скорбь жаждет крови. Наконец-то. Наконец-то. Ледяная скорбь жаждет... Проклятый изменник! Ты недостоин имени своего отца! Не знаю, почему Утер поручился за тебя! Ты втоптал в грязь его доброе имя и заслуживаешь ужасной смерти. Так-то лучше. Наконец-то. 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 Наконец-то! За короля Лича!
трусливое создание. Ты узнаешь, что такое боль. Трусливое создание. За короля Лича. Не надейся на быструю смерть. Ледяная скорбь. Ледяная скорбь жаждет крови. О твоих страданиях сложат легенды. Так-то лучше. Ледяная скорбь жаждет крови. Наконец-то. Ты узнаешь, что такое боль. Так-то лучше. А, наконец-то. Так-то лучше. Наконец-то. Ледяная скорбь жаждет крови. А, наконец-то. Наконец-то. Так-то лучше. А, наконец-то. Пусть свет помилует твою душу. Твое предательство разбило утеру сердце. Он был готов отдать за тебя жизнь. И вот как ты отплатил ему. Так-то лучше. Ледяная скорбь жаждет крови. Наконец-то. Трусливое создание. За короля Лича! О твоих страданиях сложат легенды. Ты узнаешь, что такое боль. Не надейся на быструю смерть. А, наконец-то. Ледяная скорбь жаждет крови. О твоих страданиях сложат легенды. А, наконец-то. Наконец-то. Ледяная скорбь. Твой отец правил этими землями 70 лет, а ты уничтожил все за считанные дни. Как трогательно, Утер. Отдай мне урну, и я дарую тебе быструю смерть. В этой урне прах твоего отца, Артас. Неужели ты осмелишься вновь оскорбить его память? Я и не знал. Но это не важно. Так или иначе, я получу то, зачем пришел. Так-то лучше. А, наконец-то. Будь осторожен. Говори. Во славу плети. Наконец-то.
Ледяная скорбь жаждет крови. Ну что еще? Говори. За короля Лича. Никто не смеет мне приказывать. Осторожнее. Надеюсь, для тебя уже приготовлено особое место в преисподней. Боюсь, мы этого никогда не узнаем, Утор. Видишь ли, я собираюсь жить вечно. Ну что еще? Говори. Превосходно! Теперь ты можешь отправляться в Кельталас. Ничего ему не говори. Только ты можешь меня слышать. Не доверяй повелителям ужаса. Они служат королю Личу, тюремщиками. Я все расскажу тебе, когда вернусь в этот мир.